Новому спортивному объекту «Быть». Стадион в Ингушетии построят к 2020 году. С этим предложением к президенту, напомню, обратился глава Ингушетии в ходе сегодняшней встречи. Об этом Зелимхан Калоев. Полностью дорожка бывает забитая вечером, и мы, как легкоатлеты, у нас возможности даже скоростных видов, где наши ребята работают в шипах, иногда боимся бегать, заниматься. Поднимать сборную Ингушетии в одном из олимпийских видов спорта без оснащенного стадиона практически невозможно, говорит президент Федерации по легкой атлетике. Стадион Рашида Аушева в Назрани новый, но не дотягивает до должного уровня. Нет у нас условий, чтобы принимать гостей на этом стадионе. Нет секторов для прыжков в высоту, для метания легкой атлетики. Есть несколько видов метаний. Это метание копья, метание молота, метание ядра. У нас этих секторов нету. Но о том, что нет стадиона для проведения крупных республиканских мероприятий, многие знают не понаслышке. Для высокой организации не хватает элементарных условий, с появлением которых количество занимающихся спортом жителей республики увеличилось в разы. У нас в республике мы все знаем, что у нас все спортивные мероприятия, такие основные, проводятся на стадионе лицей. Стадион очень маленький, и для проведения таких мероприятий для республики нужен вот такой красивый большой стадион. С предложением строительства в Ингушетии нового стадиона с футбольной ареной в ходе рабочей встречи с президентом России выступил Юнусбек Евкуров. По словам главы региона, в республике необходимо увеличить показатели доли занимающихся спортом жителей до 55%. Сейчас он составляет 16,5%, а также увеличить уровень обеспеченности спортивными сооружениями. Сегодня чемпионат мира по футболу просил бы от молодежи республики, спортсменов республики. Сегодня единственный субъект, где нету своего стадиона. Я уже с Виталием Леонидовичем Мутко это проговаривал. Если можно, поддержите, пожалуйста, дайте поручение Виталию Леонидовичу. Мы бы тогда совместно доложили бы от исполнения этого поручения. Поддержите нас, пожалуйста. Словом, просьбы жителей оказались услышанными. Владимир Путин поручил проработать этот вопрос заместителю председателя правительства России Виталию Мутко. С местом строительства уже определились. Будущий стадион с футбольной ареной на 15 тысяч мест в Магасе будет построен на этом самом участке, рядом с хоккейной академией Фетисова. Пока что трудно представить, что здесь, вместо разросшейся травы, скоро окажется самый крупный объект республиканского достояния – здание, которое станет эпицентром спортивных мероприятий региона. Этот уголок столицы республики скоро по праву можно будет называть спортивным. Гости и жители региона свободное время смогут проводить с пользой. Который будет объединять не только спортсменов нашей республики, но и гостей и спортсменов с других регионов со всего Северного Кавказа. И жители нашего города смогут насладиться спортивными праздниками и различными спортивными мероприятиями. Впрочем, первые шаги уже сделаны. В скором времени рабочий процесс на этом участке пойдет полным ходом. И к 2020 году, как отметил глава Ингушетии Юнусбек Евкуров, при поддержке федерального центра объект будет сдан в эксплуатацию. А любителям спорта остается набраться терпения. Зелимхан Калоев, Хаваш Гойгов, Новости 24.